плановое задание нам установлено Министерством угольной промышленности. 4000 тонн, мы добываем 400. Мы не имеем, значит, линию очистного забоя. Мы добываем уголь. Значит, надбольные молотки, целики. На ноябрь месяц, когда я только прошел, 2014 года, да, Значит, себестоимость одной тонны угля составляла на этой шахте 10 тысяч гривен. Себестоимость одной тонны угля. На сегодняшний день, 2015 года, вот, она у нас составляет 3,5 тысячи тонн. Я думаю, есть тенденция. Конечно, здесь не нужно говорить о каких-то цифрах там и так далее. Вот, но тенденция есть. А за счет чего вам удалось так? За счет повышения добычи угля. Мы повысили, значит... Добычу угля считайте 4 раза. С декабря месяца не платили заработную плату. Там есть какие-то объективные, субъективные причины. Но наше дело добывать уголь. Вот. Я могу сказать только за наш коллектив. Вот. Коллектив, уверенно мне, предприятие ⁇ люди ⁇ работающие трудолюбивые, вот ни в коем случае шахтеров обманывать нельзя. Я к ним выходил несколько раз, это было там раз или два, вот мы с ними беседовали, я им говорил, что вы потерпите, будут деньги и так далее. На тот момент мы встречались и с министром угольной промышленности Демчишем, вот. Обговаривали эти все моменты с приходом, значит, первого замминистра угольной промышленности Мартыненко Игорь Николаевич, эта вся ситуация у нас пошла уже. Нам выплатили на сегодняшний день зарплату за декабрь, январь месяц нам поставляют вагоны железнодорожные. Мы ведем отгрузку. Вот. В принципе, сегодня тенденция пошла. Уголь каких марок вы добываете? Марку Г. А что да. это за уголь, он куда идет? Это газовая группа угли. Вот. А они идут, значит, на теплоэлектростанции. Вот наш уголь востребованный. Уголь нас забирают. Я уже сказал, что с 1 числа нам, даже с 31 числа марта. Нам нас начали поставлять вагоны, мы одоружаем, у нас на складах уголь есть. А вот вы говорите, появились вагоны, а до 31 марта какая ситуация была с отгрузкой? Вы добывали уголь, но его не отгружали? Да, мы, его, мы уголь добывали, добывали, ложили значит, на угольный склад у нас имеющий, имеется в шахтном дворе угольный склад, мы туда складывали этот уголь, мы знали, что все равно его заберут. Сколько вы сейчас вагонов в сутки отгружаете угля? Мы сегодня отгружаем 5 вагонов в сутки железнодорожных угля. Вот, это порядка 310-320 тонн угля. А сколько действительно могли бы вот, при существующей мощности при коллективе, который работает при запасах? Вот я вам скажу такой вот ответ. Значит, мы И можем отгружать, естественно, больше. Мы согласны с что у нас сегодня есть на складе, мы можем отгружать больше. Вот. И хотелось бы, конечно, отгрузить больше, тут естественно. Ну, наверное, исходя из того момента, который сегодня сложилась ситуация с этим поставкой бурка породы, ну, я думаю, господи Вагонов, вот, я думаю, это все решится и нам дадут. Я вам хочу сказать, в декабре месяце мы отгрузили... Дай бог памяти, порядка 3000 тонн за декабрь месяц. Нам была поставка вагонов, мы отгрузили, это нормально. Вот. Так что мы можем это делать, пожалуйста. Э -э поставка вагонов, и мы свою задачу будем выполнять, та, которая на нас сегодня возложена. Какая перспектива у вашей шахты? И перспектива этой шахты э, очень, я бы сказал бы, хорошая. Да, у нас там все порядок в шахте. И сегодня перспектива шахты достаточно хорошая. Мы сегодня эту тенденцию эту делаем и готовы выполнять ее дальше. Вот. Скажу, что эта шахта может работать еще, дай бог, 30-40 лет. Это даже не ошибочно, я вам хочу сказать. Вот. Не при такой нагрузке, а при нагрузке 800 тысяч тонн в сутки, вот. при запуске восьмой восточной лавы, вот. вопросов нет. Чтобы э, запустить новую лаву, э, порядка нужно 80-100 миллионов гривен. гривен да. вот. Это согласно э, того оборудования, которое на сегодняшний день, себестоимость этого оборудования мы не просим новое оборудование. Нам оборудование то, которое там с капремонта там, или еще какой-то либо. Мы все сами сделаем. Мы все сами сделаем. Вот. Да, нам нужна конвейерная цепочка 3,5 километра. Это составляет 30 миллионов гривен. стоит. А новая лава, это, получается, новые рабочие места, да, и, соответственно, и добыча. Да, и добыча, увеличение добычи угля. Но ну, все-таки 800 тысяч тонн в сутки добывать это прилично. При том, при всем, что мы добываем сегодня в месяц 4000 тонн. А в сутки сколько получается? 150-170 тонн мы добываем в сутки. 170. А могли угу. бы? А могли бы 800 угу. тысяч. Вот. А что вы делаете? Да, все. Галерея к стволу номер три Для передвижения людей И куда эта галерея ведет? Над шахтному зданию ствола номер три. Uh -huh. Непосредственно Где спуск шахты шахту А скажите, на какую глубину мы сейчас будем опускаться? На горизонт 400 метров опускаемся. 400 метров это максимальная глубина или есть еще? Нет, максимальная у нас глубина разработки 740 метров, на которой ведутся работы. На горизонте 740. мы на 400 опустимся. одновременно на этом горизонте сколько человек работает? Около 50 человек в смена. Да. Данный горизонт является основным в данный период времени. Все работы сконцентрированы на этом горизонте. Так что горизонт 740 служит только для откачки воды в данный момент времени. Мне 28 лет. В шахту попал сразу после практики. Значит, отучился в техникуме. После техникума пошел на практику. 19 лет я уже работал в шахте. Сейчас я уже больше года начальником участка работаю. А к чему вы стремитесь? Наверное, начальник участка – это не самая высокая должность. Каждому свое. Я стремлюсь, конечно, к лучшему. Хочу работать начальником участка. Может быть, не знаю, в будущем выше кем работать. А почему вы выбрали именно шахту, а не, допустим, завод какой-нибудь обычный? Родился в этом городе, а здесь у нас три шахты, ну, как бы городок шахтный. И так и получилось, что родители шахтеры, дедушки, бабушки шахтера, и я стал шахтером. РП питает все только приемники, то есть двигателя, там, компрессора, качплощадки, значит, Половые двери. Ну, все оборудование питается от этих пускателей. Своего рода выключатель для света квартир. А, Залито. Залито, пронумеровано. Ты, у нас третья категория опасности по газу, метану, выброса угольной пыли нет. То есть, в принципе, защиты, защиты все есть во всех тупиковых выработках. Все датчиками оборудовано, все выведено на стойке. Ведется контроль. Я понял, я понял, Долги по зарплате есть у вас? Ну, В принципе, уже почти закрыты. Но обастовать а коллектив собирался? Ни в коем случае. Бастовка зачем? Если нам нужна, ш... нужна шахта, а не забастовка. Остановиться всегда можно, а работать кто будет. Углеспускная печь. Ага. С печек принимается уголь, уголь лебедкой. И сюда по углеспускной печи самотеком уголь идет. Вагонетки Вагонет. Это все сделано нашими молодыми начальниками участка, вот людьми, соответственно, под их руководством. Так что вот так мы работаем. Те люди, которые задействованы на добычу угля, заработная плата составляет 8 тысяч гривен. Но в перспективе есть увеличение? Конечно есть, конечно. Будет увеличиваться добыча, естественно, соответственно, будет увеличиваться зарплата.